Когда начинать? Добрый день, дорогие зрители! Сегодня мы с вами поговорим об очень древнем виде искусства, о том, который называется иконопись. Иконопись – это одно из величайших достижений христианского искусства. Иконопись зарождается еще в Древней Церкви. Древнейшие изображения дошли к нам из римских катакомб III-IV века. Но классической, той иконы, которую мы все привыкли видеть в музеях, и той, которая стала образцами для древнерусских иконописцев, а именно византийская икона, становится после VIII века. Ведь в 787 году была окончательно побеждена иконоборческая ересь на Седьмом Вселенском соборе. Именно тогда святые отцы Седьмого Вселенского собора постановили, что нужно икону почитать так же, как почитают крест Христов и другие святыни. И иконы Христа или Божьей Матери или святых, сделанные из соответствующей цели вещества, полагать и поставлять в храмах Божиих, в домах благочестивых христиан, на дорогах и в иных достойных для того местах. И с тех пор, конечно же, начинается такой большой расцвет канонической иконы. Из Византии на Русь еще до принятия крещения, а затем и после христианизации Руси, вместе с христианством приходит величайшее достижение византийского искусства. Это фреска и икона вместе с каменной архитектурой, вместе с переводной литературой византийской и другими ценностями христианской цивилизации. Итак, какая же икона считается канонической? То есть канон – это правило. Каноническая икона – это икона, созданная в традициях византийской и древнерусской живописи или иконописи. К иконе было множество богословских объяснений. Так, например, Василий Великий еще в IV веке говорил, что то, что слово предлагает повествованием, то молчаливая живопись являет зрителю. То есть монументальная роспись, фреска зачастую была Библией для неграмотных, потому как в те времена многие люди, конечно, были неграмотными. Ересь иконоборчества в VI, VII, VIII веке возникла не на пустом месте. Ведь в Древней Византии иконопочитание оно достигло не только определенных высот, но и определенных крайностей. Так известны случаи, когда, например, в VII веке, когда крестили ребенка, то ставили икону святого и условно брали его в восприемники, то есть в крестные. Или бывало даже такое, что с иконы соскабливалась часть краски и добавлялась в святое вино причастия. Вот такие крайности и вызвали иконоборчество. Но в защиту икон, в защиту иконопочитания высказались тогда великие богословы, такие, например, как Иоанн Дамаскин. Он говорил, что «я не поклоняюсь доске и краскам, но поклоняюсь тому, кто изображен красками на доске». То есть и иконопочитание не имеет ничего общего с идолопоклонством. Икона дана нам ради слабости нашего восприятия, как писали святые отцы VII-VIII веков. Потому что икона изображает нам святого или Спасителя, или Божию Матерь, те, которые уже находятся в Царстве Небесном. И поэтому еще Иоанн Дамаскин в начале VIII века выделил определенные функции иконы. Ну, во-первых, первая функция – это репрезентация святого. Если Христос до вочеловечивания был невидим, а потому и неизобразим, как Бог Отец невидим и поэтому неизобразим, то после того, как Он воплотился, то, соответственно, стал и изобразим по плоти своей человеческой. Именно так объясняется в том числе появление первой иконы. Это спас нерукотворный, когда Христос отер лик, и на убрусе отпечаталось лицо.
Спасителя. После репрезентативной функции, например, Иоанн Дамаскин выделяет такую функцию, как анагогическая или возводительная. То есть, когда христианин молится перед образом, то дух его в молитве возводится к Богу. Это нравственно-эстетическая функция, поскольку икона хорошо написана, является, безусловно, произведением искусства и формирует эстетические взгляды. Напоминательные функции, потому что еще отцы Седьмого Вселенского собора писали, что чем чаще мы видим святые иконы, чем чаще вспоминаем Господа нашего, да, и чем чаще, соответственно, стараемся и вести себя по-христиански. Ну и многие другие функции, которые затем уже будут подхвачены богословами следующих веков и времен. Теперь следует, наверное, поговорить нам о технической стороне исполнения. Вообще, классическая икона, конечно, в соответствии с постановлением Седьмого Вселенского собора, может быть написана или вырезана из камня, или даже из драгоценных камней, как это бывало в Византии, из соответствующей цели вещества. Но чаще всего, конечно, такая классическая, каноническая древнерусская византийская икона писалась на дереве. Почему же используется дерево? Да? Вот мы повернем заготовку зателью и посмотрим. Потому что от древа пришла нам погибель, когда праматерь Ева съела запретный плод, и от древа пришло нам спасение, то есть от крестного древа. Именно поэтому иконы чаще всего пишутся на дереве. Если в Византии излюбленным деревом был кипарис, который практически не деформируется и который не едят жучки-древоточцы, то в России такого дерева не было. И чаще всего, как в древности, так и сейчас, используется липа. Вот мы видим заготовку для иконной доски, сделанную из липового дерева. На русском севере, там, где липы было не так много, со времен Средневековья и почти до 20 века использовалась также сосна и ель, только использовалось дерево так называемое даеное, с выпущенной смолой, чтобы насмолы не испортили произведение. Если иконная доска достаточно широка, то она использовалась целиком. Иногда бывало так, что икона была слишком велика по размеру или не было подходящей цельной доски, и несколько досок соединялось, как мы видим здесь. В данной заготовке соединены три доски в один иконный щит. И для того, чтобы три доски держались и не деформировались, мы видим, что на зателе вставляются вот такие поперечные вставки, которые называются шпонки. В данном случае это врезные, встречные шпонки, как они называются на языке иконописи. Но есть и другие виды шпонок. Например, если доска не слишком велика, как это мы видим в данном случае, то зачастую при изготовлении щита, заготовки под иконную доску могли использоваться и так называемые торцевые шпонки. Вот здесь мы видим, как раз вставлена торцевая шпонка вот, сверху и снизу. Таким образом, щит иконной доски сзади, он совершенно гладкий, он не имеет другого вида шпонок. Иногда в больших храмовых по размеру иконах использовались и встречные, и врезные, а в древнерусских иконах 13, 12, 14 веков иногда используются еще внутренние шпунты, когда доски соединялись между собой и вставлялся специальный деревянный же шпунт на клее, который опять-таки предохранял от деформации. Итак, когда был готов иконный щит, а иконный щит делался понятно, что не из сырого дерева, дерево оно обязательно сушилось на протяжении нескольких лет, для того, чтобы не деформировалось, то на лицевой стороне иконного щита выдалбливалось углубление. Вот мы его сейчас видим. Углубление это называется ковчег. Все в иконе символично. То есть нет ни одного практически явления в иконописи и в самой иконе, которое что-либо не обозначало бы. Итак, вот это вот углубление, вот этот ковчег, он символизирует Ноев ковчег или ковчег Завета. То
То есть лишний раз икона нам говорит о том, что она ковчег спасения. То есть опять, взирая на икону, на святые образа, мы можем спастись. То есть спастись прежде всего духовно. Когда выдолблен был ковчег, то икона проклеивалась. Затем на лицевую сторону иконной доски наклеивался тонкий материал, тонкая ткань, которая называлась паволока. Паволока была необходима для того, чтобы служить более надежной, такой крепкой сцепкой для основы деревянной и для клея мелового грунта, который называется левказ. Паволока тоже имела свое символическое значение. Символическое ее значение – это те пелены, в которые было завернуто тело Спасителя после погребения. Далее вываривался специальный клей меловой грунт. Клей из рыбий клей чаще всего использовался, или хрящевой клей иногда. В такой клей добавлялся просеянный прокаленный мел. Вот этот мел специально опять сушился, просеивался, и создавалась такая гуща, которая была похожа по своей консистенции на сметану. И первый раз иконная доска, так называемая, белилась. Затем, когда побелка высыхала, происходило это примерно через 12-24 часа, и левказ застывал и становился похож, условно говоря, на современную шпаклевку. И далее в несколько слоев икона покрывалась левкасом. Затем левкас полировался. И если потрогать левкас, то он настолько гладко отполирован, что напоминает нам мрамор. И вот только после этого, после такой длительной подготовки, иконная доска готова к тому, чтобы стать иконой. Дальше начинается следующий этап, который связан непосредственно уже с работой иконописцев. До этого мы знаем, что вот подобную подготовку могли сами иконописцы не делать. И в Древней Византии, и в Древней Руси, как говорят нам археологические раскопки, например, в Великом Новгороде, в усадьбе древнерусского художника Алексея Гречина, вот археологи поняли, что зачастую доска делалась столярами. То есть иконописец доску заказывал определенного размера, подмастерья и ученики зачастую левкасили. Далее мастер наносил прорезь. Что же такое прорезь? Прорезь – это контурное негативное изображение, зачастую, которое существует на кальках. Существуют переводы и прореси. Вот сейчас мы видим кальки с древнерусских икон 15-16 веков. Использование переводов и прорисей узаконил окончательно Стоглавый собор 1551 года, который прошел в Москве, где было сказано, что иконописцам писать с древних переводов и прорисей с добрых, а иконы писать, как писал Андрей Рублев, и греческие пресловущие иконописцы. То есть прежде иконописцы. Существовали, как я уже сказал, переводы и прореси. Отличие было в том, что перевод был прямой, а прорезь была негативной, или, как тогда в Древней Руси называли, левой, то есть зеркальной. Наличие вот этих проресей было очень важным для иконописца Средневековья, потому что не все иконописцы могли позволить себе иметь вот такой роскошный материал. И далее, уже в 17 веке, последовали запреты соборов не писать многим иконописцам, как сказано, поселянам и невеждам, которые иконы до той поры писали не учась самоукою. Вот. А архиереям еще на соборе 16 века в каждой епархии было велено досматривать за иконописцами, кто же пишет иконы, смотреть, отбирать. И кто писал не учась, того велено отдать мастерам добрым, для того, чтобы они поучились. И если навыкнут писать добро, то им бы писать. А кто, хоть бы написано и доброй христианской жизни был человек, но пишет иконы неподобно, то тому бы от иконного писания отстать и заниматься иным рукоделием. Вот так сказано было в 16 столетии. Итак, когда на плоскость иконной доски нанесена уже прорезь, то
Вот мы видим заготовку под складень. Мы видим, что в нижней части Спас Оплечный, да, в верхней части гостеприимство Авраама или Троица Ветхозаветная. Затем наступает следующий этап. Золотятся нимбы. Золото используется листовое, как это было и в древности, используется точно так же и сейчас. Затем, когда нимбы позолочены, наступает следующий этап роскоши, то есть закладки основных цветов. Но прежде чем поговорить о роскоши, мы с вами должны обратиться к иконным краскам, потому что краски в иконописи, как в древности, так и сейчас, были специальными. То есть, что же использовалось в качестве красок? Если мы с вами посмотрим, то сможем увидеть, что это определенные минералы природные, это пигменты, иногда даже полудрагоценные камни. Вот такие пигменты, истолченные в пыль, то есть для того, чтобы истолочь, используется специально обыкновенная ступка, то есть сначала вот такие камешки, они дробятся в ступе, затем используется уже курант. На стекле курантом перетирается уже в пыль. Затем мы получаем вот такие вот цветные порошки из камней, которых, конечно, очень-очень много, они совершенно разные. В данном случае это у меня в руках малахит. Малахит дает такой различные оттенки благородного зеленого цвета. Что же используется в Средней России? Все светлые, светло-желтые, желтые, светло-коричневые, красно-коричневые цвета дает нам, конечно же, охра. Охра – это различные сорта, различные породы глины. Вот. Они перетираются, и, соответственно, получаются подобные цвета. Некоторые другие цвета дают нам более твердые минералы, такие как лазурит, азурит, родонит, уже названный мной малахит, гематит, шунгит и многие-многие другие. Вот это благородство цветов, это сияние вот таких ярких красок и отражает нам сияние Царства Небесного, вот должно являть. Почему икона практически вечно в своих цветах? Потому что пигменты, они не выгорают, они не выцветают. И даже если со временем темнеет покровной слой, а это олифа или лак, уже в позднейшем 18-19, начале 20 веков, то когда мы снимаем потемневший лак или потемневшую олифу, то икона пред нами предстает в первозданном, в этом великолепном виде, в тех самых ярких цветах, в каких создал ее иконописец. То есть каменные краски, они вечные. И вот это вот благородство каменных красок опять-таки имеет свою параллель, потому что Иоанн Богослов в Апокалипсисе, описывая горний Иерусалим, преображенный Иерусалим, он говорит, что стены его чистое золото и стекло, и многие улицы и площади украшены драгоценными камнями. Поэтому даже использование вот таких дорогих красок, пигментов, оно имеет свое и богословское обоснование. Одними из лучших синих, например, красок является, в данном случае я держу берлинскую лазурь. Берлинская лазурь – это краска, которую одну из первых научились производственно выпускать. И уже с 1706 года она стала выпускаться на первых небольших фабриках в Европе. Но до этого синий, одной из лучших синих считалось, конечно, лазурит и азурит. Вот в данном случае сейчас у меня в руках азурит. А лучший лазурит привозился из Афганистана, из горной провинции Бадахшан. Это было и в Средневековье, так остается и сейчас, который дает тоже такой немеркнущий, благородный, сияющий синий цвет. Огненный ярко-красный цвет дает киноварь. Киноварь – это краска на основе ртути. Она, безусловно, ядовита, но не выцветает и дает вот такое огненное сияние. То есть мы с вами видим, что для красок используют
как очень дорогие пигменты, да, так и очень недорогие, дешевые. Поэтому, опять-таки, когда мы видим произведения больших мастеров прошлого, которые могли использовать дорогие краски, то видим удивительное многоцветие. Точно так же, когда мы видим и, например, провинциальные иконы или иконы русского севера 16, 17, 18 веков, то видим там достаточно бедную цветовую палитру, которая зачастую ограничивается теми красками, которые иконописцы могли добыть у себя на месте, да, или купить где-то на небольших городских ярмарках. Итак, когда мы с вами поговорили о красках, то наступает следующий этап, который называется роскошь. Вот я сейчас в руках держу так называемую раскрытую икону, когда все контуры закрываются основными цветами. Это цвет подкладка. Поверх роскоши дальше уже пойдет роспись. Что представляет из себя роспись? Роспись – это в первую очередь, когда наносятся именно пробела или высветление. Пробела или высветление на одежде наносятся постепенно. Обратите внимание, сначала самый нежный, незаметный этап, затем следующий, где добавляется больше белил уже, да, и затем последний, когда практически белильцами делаются проводятся самые тонкие линии. Точно так же и делаются притинки. Они делаются практически в последнюю очередь, обводится контур фигуры. Сначала в иконописи пишется риза или одежда. Затем, когда риза или одежда написаны, далее пишутся буквы, книги. Потом пишется лик. А лик пишется несколько по-иному, он пишется плавями. Что представляет из себя плавие? Во-первых, иконописец на примету берет самые выпуклые места на лике, да, и делается первая плавь, как правило, светлой охрой. То есть наливаются такие небольшие лужицы, и причем внутри лужицы краска, она собирается к самому светлому месту. Затем, когда первый плавь высыхает, каждая плавь – это не одно действие. То есть первый плавь может быть выполнена и в 5 этапов, может и в 7 приемов. Все зависит от величины лика. Понятно, что чем крупнее лик, тем больше этапов и приемов мы совершаем при исполнении каждой плави. Затем наступает вторая плавь. Вот. Она уже делается с добавлением чуть-чуть кинвери или красного цвета, для того, чтобы лик имел чуть розоватый. Забирается большая площадь, да, и вот эта большая площадь закрывается. Опять мы ждем, когда это все высохнет. Затем лик подрумянивается, то есть наносится подрумянка. Затем, например, в охру светлую добавляется белила, и самые выпуклые места уже проходятся с белилами. Затем добавляется еще больше белил, и практически уже точечно наносится высветление. Затем лик сплавляется или с анкерем делается приплеск такой общий, для того, чтобы он не был слишком белым, или какими-то другими цветами. А санкири – это цвет подкладки под лик. Затем наносятся движочки, или если при приплеске какие-то участки чуть-чуть заплавились слишком сильно, то, соответственно, они возобновляются, наносятся далее движки, оживочки, и заново проводятся контуры. И таким образом можно сказать, что лик практически готов. Если это говорить, конечно, очень и очень упрощенно и быстро. Но на самом деле приемов и техник очень много. В последнюю самую очередь наносятся буквы, подписи, то есть икона подписывается. Вообще нужно сказать, что до середины 17 века в принципе ни одна икона не освящалась, то есть не было такого чина, как освящение икон. Впервые чин освящения икон появляется только в требнике Петра Могилы, да, украинского иерарха, в 1646 году.
То есть ни одна древняя чудотворная икона, ни чудотворная икона не освящалась, поскольку считалось, что свято само по себе изображенное. И как только вот икона подписывалась, считалось, что она, ну, можно сказать, вводилась в действие, вводилась в молитвенный оборот. То есть практически уже можно было молиться. Почему появляется вот такой чин, прежде всего, на Украине? Потому что Украина того периода, она была, конечно, под властью Польши, под властью Речи Посполитой в ее составе. И вместе с православными было очень много католических изображений. И фактически для того, чтобы отделить православное от католического, да, так и появляется вот этот вот чин освящения. И затем постепенно в ходе реформ патриарха Никона, уже даже и после его реформ, этот чин проникает в требники или в потребники так называемой московской печати и закрепляется и в России. Вот. А до этого, повторюсь, конечно, подобного чина не было. Еще хотел бы обратить внимание на то обстоятельство, что чаще всего на иконах, на ковчежных, мы видим, что нимб святого, он обязательно заходит на верхнее поле. И это не ошибка иконописца. Это не значит, что он не сумел рассчитать плоскость иконной доски правильно. Наоборот, чаще всего, когда нимб заходит, это значит нам и показывает то, что святой взирает на нас из горнего мира, да, из царствия. И еще раз напоминает нам о том, что икона – это окно в горний преображенный мир. Следует 17 века, и уже в 18 веке все чаще и чаще на иконных досках постепенно перестает делаться ковчег. То есть ковчег, как это мы видим, да, он как сзади ровный, так и на лицевой стороне совершенно ровный. И поля уже начинают отделяться просто цветом. Вот, просто цветом. И подобные иконные доски, они, конечно же, существуют и сейчас. Далее необходимо сказать, что в иконе, конечно же, прежде всего перспектива не прямая, а обратная. Если мы с вами говорим о классической академической живописи, и когда мы с вами взираем на картину, то картина, конечно же, является конечной точкой для нашего взгляда. Но когда мы с вами смотрим на икону, то не икона для нас, а мы для изображенного на иконе являемся конечной точкой взгляда святого. Да? И именно поэтому перспектива обратная. Если при прямой перспективе мы с вами можем увидеть здание, например, только с одной стороны или с двух сторон, если смотрим с угла с какого-то, то в иконописи мы можем увидеть одно и то же здание с двух, с трех, а то и практически с четырех сторон, то есть еще и с крыши, чего, конечно, быть не может. Я бы хотел показать вам образ усекновения главы Иоанна Предтечи. И вот здесь, на данной иконе, когда мы с вами взираем на град, который отстоит на заднем плане, то мы его видим и справа, и слева, да, и спереди, видим и крыши, то есть практически видим с четырех сторон. Таким образом, иконное пространство, оно раздвигается, оно как бы приглашает молящегося в этот горний преображенный мир. Это такая, конечно же, особенность иконного изображения. И, как писал исследователь русской иконы князь Трубецкой, для иконы не подходит академический тип изображения, то есть классическая живопись. Почему? Потому что икона показывает нам преображенное тело и преображенную плоть. И для преображенного тела и преображенной плоти, и для горнего высшего пространства невидимого не подходят способы видимого академического изображения. Именно поэтому используется вот такая во многом условная иконопись, то есть изображение во многом плоскостное, да, лики, как писал протопоп Аввакум, отончалы и измождалы от труда и от многие плоти. Вот. Но откуда тогда в российской истории, да, постепенно
в иконопись вторгается живопись. А это происходит еще в середине, во второй половине XVII века, когда царские изографы, царские иконописцы, они постепенно, взирая на западноевропейскую живопись, на западноевропейские гравюры, а это Иосиф Владимиров, его знаменитый трактат, Симон Ушаков, вдруг объявляет основным критерием в иконописи прежде всего красоту. Вот. Они говорят, что в Царстве Небесном, даже если святой был и скорбен телесами, то он получает преображенное, да, все, даже если слеп был, то там зрение обретает, и так далее, и так далее. Но вот, к сожалению, широты их горизонта не хватило на то, чтобы отделить икону от картины, и поэтому вот эта вот телесная красота, живоподобие, или как ее называли, фрязь, фряжская, то есть итальянская иконопись, вот фрязь начинает вторгаться во второй половине XVII века в работы царских иконописцев, придворных изографов, им начинают вторить провинциальные изографы, и постепенно в течение XVIII века, к последней трети XVIII века, такая каноническая икона, она в господствующей церкви практически утрачивается. И с конца XVIII века и весь XIX век в господствующей, в синодальной церкви русской, просто безраздельно царит академическая живопись. Вот, когда святой изображается точно так же, как и любой человек на портрете, только с нимбом. То есть такая живопись нам не показывает обычную земную непреображенную плоть, то есть что противоречит, поэтому такая иконопись называется неканонической, а как раз называется та икона, которая наследует древнерусские и византийские традиции, как сказано в соборе 1551 года, как писал Андрей Рублев и прочие греческие пресловущие иконописцы. Вот как опять-таки писал князь Трубецкой, язык иконы – это символы и знаки. Нет совершенно в канонической иконе ничего случайного. Каждый цвет, каждый жест обязательно что-то обозначает. И, к счастью, когда синодальная церковь постепенно под влиянием моды, под влиянием западноевропейской живописи в XVIII-XIX веке ушла от канона, к счастью, старообрядцы сохранили нам русскую икону. Да, только старообрядцы сохранили исконно древнерусское иконописание, они заказывали иконы мастерам, такие же по дораскольным образцам, и целые владимирские иконописные села писали и подмосковные села, да, существовали центры иконописания старообрядческие на севере, в Выге, существовали, да, под Брянском и так далее, достаточно много, на Ветке существовали, на Урале затем знаменитая Невьянская икона существовала. И они писали в тех традициях, они развивали те традиции, которые были в Древней Руси. И именно старообрядцы сохранили для нас всю технику, все приемы и каноны. То есть они сохранили вот это живое наследие древнерусской иконы. И в господствующей-то церкви открытие русской иконы происходит только в начале, фактически конец 19-го, начало 20 века, когда сняли тяжелые оклады серебряные, глухие, которые полностью закрывали великолепную древнерусскую живопись, когда расчистили почерневшую олифу, и вдруг икона средневековая, икона, да, древняя, икона 17-16 века предстала не каким-то черным пятном из-под тяжелого серебряного или позолоченного оклада, а предстала яркой, многоцветной и удивительной. И произошел вот этот вот всплеск интереса, но, к сожалению, этот всплеск был, конечно, нарушен Первой мировой войной, затем последующей революцией и дальнейшими гонениями в целом на церковь. Но, к счастью, время все расставило на свои места, и сейчас мы наблюдаем новый всплеск интереса в господствующей церкви, именно вот такой канонической древнерусской иконе. Сейчас вновь храмы украшаются правильными, то есть именно